Всем добрый день. Вот мы поработали, решили в деревню сгонять с детьми, с лодкой, с прицепом. В общем, погнали. Прицепили прицеп, лодка собранная, бензин 2 бака, для лодки 24, для мотора, то есть для лодочного 24 литра уже вперемешку с маслом. Также запасом взяли еще канистру для машины, потому что 331 километр ехать. В общем, и бак полный под завязку. Погнали, ребят. Будем выезжать в этом сезоне на реку Чиган. Посмотрим, как у нас ведет мотор после зимовки. Погнали. Так, ну что, ребят, мы уже, Елек проехали. Сейчас заехали в Ташлу. Продолжаем движение дальше. Первомайский район. Сейчас там остановочку еще сделаем. Подписывайтесь на мой канал.